В работе BMW GT 535D. Умер ступичный подшипник передний левый. Загудел страшно. Сейчас расскажем почему. Когда-то здесь менялся либо ступичный подшипник, либо откручивался приводной вал. И при установке завернуло вот это вот уплотнение. Попала вода в подшипник. Каким чудом выжил привод, непонятно. В таком здесь все состоянии. Ступичный мы уже поменяли. Поставили ступичные фирмы FAG.